Приехал Равон с проблемой, не работает, не переключается скорости вентилятора, кроме четвертой скорости максимальной. Это аварийный режим печки, прямая передача. Первая, вторая, третья не работали. Я достал реостат вентилятора печки, который управляет первыми тремя скоростями. И оказалось, прозвонил, не прозванивается пины не прозваниваются, сгорел реостат, поменяли реостат, сейчас все включаются скорости вентилятора, первая, вторая, третья, четвертая, все нормально. Это не только именно на Равоне такая проблема, а на всех автомобилях, хоть Toyota, хоть Hyundai и другие. Вот так вот, так что имейте в виду, если у вас только работает четвертая максимальная скорость вентилятора, значит сгорел реостат.